Даже добрый день, уже день. В эфире «Толковый печник». Я сегодня после выходного приступаю к работе. У меня были свои обстоятельства, по которым я должен был быть в Минске. Вот, Слонимский район, камин открытого типа. Вот у меня появился помощник новый, зовут Александр. Вот, он из Браслова сам. Ну, попробуем поработать, посмотрим. Вот. Буду периодически снимать видео. Вроде человек-то хороший, но много их всяких хороших, а в работе они нехорошие бывают. Вот. Ну, все, до новых... Тут небольшую уборочку хозяева сделали в мое отсутствие. Тут все прибрали. Вот. Ну, я, конечно, убираюсь. Тут не могу, потому что либо ты убираешь, либо ты работаешь. Вот. Ну, спасибо большое хозяевам. Очень все хорошо. Спасибо, Игорь. Спасибо, Светлана, особенно. Ну, до новых встреч в эфире.